בקרוב תזרח השמש, נדע ימים יפים מאלה, הלב נלחם בדאגות. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד. אף אחד <עד> פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי! אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים, עם ישראל חי! לא תיפול כעת רוחנו <מח> מסביב ברזל של חרבות ויונה תפרוס כנפיים התקווה בת שנות אלפיים עוד נצא לשיר ברחובות כי עם הנצח לעולם לא מפחד אפילו כשקשה לראות כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חג, אם לא נשכח תמיד להיות מרוחדים. в среду и тут ночевать сегодня пятница начало третьего полтора суток точно опоздания так ну что в этом городе если бы я продолжил ехать по 101, я бы вдоль океана так бы и ехал, и приехал бы домой, а там я все, в общем, уже видел. Я там был неоднократно. Поэтому в этом городе я сейчас уйду вправо по диагонали поеду через горы. Потому что во мне мальчик Саша в шортиках. 199 дорога, через 3 мили у меня будет. Вот туда я и поеду. И по этой 199 дороге я доеду до Интерстейт номер 5. И уже когда я буду в районе Интерстейт номер 5, у меня там заправка, очередной отдых. И я тогда уже буду дальше думать. быстрый путь или все-таки еще где-то крутнуть огородами как-то вот так видите орегон прямо а мы уходим на 199 так до гранд пасса Є, Мартью, шоп шоп шо Часом мене ледве помітно штовхає в приватній Світу потрібно Твоє світло, прокидайся Марті Я намагаюсь не ховати його під капюшон, та й з під нього другий рік чують тільки. Я із тих, хто на бітах тих політати за чистів спокійних Принаймні нам вони здавались такими безстійні сумнівів. Я вів свої нотатки на диво. Це мало стати підпалом. та крила припали пилом, бо вибили музу, вибухи впили надію, постріли в голову, думи, ворони впилися, наче гострими лезами. Ну і де саме те, золоте майбутнє, що ти любив малювати думками своїми дурню. Набираю на клавіатурі сам собі питання у відповідь тільки тиша сиреною перебита, слова більше не розчулять. Мене послухають, та не почують. Часом мене ледве помітно штовхають в приватні світу. Потрібно твоє світло, прокидайся марті. Я намагаюсь не ховати його під капюшон та й з під нього другий рік чують, тільки шо, шо Докладиваю, сяв правильний вибір Остановился, пірявся. а там течет ручеечек небольшой такой вон там надеюсь вам видно так я еще и умылся и копыта охладил так что можно дальше продолжать потому как жара никому не нужна только не попил ничего не знаю почему но уже шлем одел поехали дальше наслаждаемся дальше. Дальше, а шлем при этом может находиться в одном положении Ну, простите, поверьте Ужас Ужас Откуда ж тут будет свежесть? Понятно, что здесь все Жарит, парит, шкварит Поехал на простые через лес и горы Красоту посмотреть 40 показывает радостник. Хорошо, что я разделся. Но впереди уже чуваки на орегоновских номерах. Что говорит о том, что скоро близко Орегон. Сиськи Ю написано. Я не вру. Сиськи Ю. Сиськи, сиськи Ю. Как-то так. Надо дома будет пересмотреть. Лиш від матері ласку знати, довелося хлопчині цьому, він росте, як інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим протіти, полянкові колючі розсію, але врутя шаренька стука. Я за не вивася одно, Хоче він щоб бувся в за руку і повів його тато в кіно, держатинка стука, я завід, не вивася одно. Хочет он, чтобы взял за руку и повел тату в кино. No, это граница, похоже. походу. контроль да все получается я сейчас въезжаю в орегон все и вот я границу штата пересек грубо говоря в 3 часа дня пятницы а планировал это сделать в четверг утром рано полтора суток я забил хоче щоб і його, тато, в на порозі закляк винувати, але в хаті мам сама. Дядько каже ти хав тато, тільки чомусь нього нема. взял за руку И повел его в кино Хоче он, чтоб взял за руку И повел его я уже в Орегоне, на заправке, покушал мороженка заправки увидел что камера не работает батарейка села как долго она не работает я не знаю сейчас постояла минут 15 сколько зарядки возьмет вся моя значит еду по скоростному маршруту в сторону дома через 50 минут есть мотель я как раз там планирую если есть места остановиться вот так вот и все и буду отдыхать посмотрел маршрут огородами то есть по прямой отсюда во мне домой 6 часов добираться огородами 10 с половиной добираться это как бы тоже ну, не сильно сложно но сложно а самая основная сложность это то что по дороге огородами мотели все там 150 плюс и их очень мало поэтому сильно дорого будет так что еду скоростным вариантом куда доеду доеду планирую до мотеля по карте он там есть а сколько реально он будет стоить денег если места я понимаю и увижу только по приезду уже оттуда рыпаться никуда не буду, буду что-то искать. Там в округе парочку гостиниц. Там городишко небольшой. Но есть вроде пару гостиниц, может во второй будет место. Но цена уже будет какая будет. Надеюсь, на какое-то время камеры хватит. Девчонки веселятся сюда свернуть что ли? ну давай может он что-то знает может тянучек там меньше будет можно было бы в этом городишке прям заночевать, но как-то я вот не люблю, когда стараюсь за городом, подальше от города начинать, потому что в черте города эти дешевые мотели это по вечерам начинают приезжать, оно как бы напряжевывает. Ну и плюс басота. На моцик глаз может положить малолетки. А так где-то по дороге, по трассе там может будет Беспечнейшее Сейчас все в руках ужих.

Через років двадцять п'ять у суботу він засяє із минулого, як ліхтар, привіт, привіт, оскільки ж нас нас приїжджить в інше місце і час. Татя... four foi